Даже не убегает. Уточка вообще не боится. В 2 метрах от меня сидит. Но еще и позирует, видите. Ну. Она ждет, чтобы я чем-то укостил. Нет, на видео пока снимаю. Ну ладно. Красота. Дерево это похоже. Рядом с уточкой. Ты попробуй к ней подойти. Она убежит, ты потихонечку. Не убегай, уточка, не убегай. Хотела успеться с тобой сфотаться, стой на месте. Стой. Да стоит, ты не сфотаешь. А подожди, ну ладно, давайте я сейчас перейду в режим. Уточка, уточка, уточка. Подойди к аппарату, подумай, что это я. Ой. Какие машины? Он хлеб кидает.